Жовтоводці не перестають дивувати своїми перемогами. А Валерій Литовченко цього року отримав чергове звання Чемпіон світу та став десятикратним чемпіоном України з пауерліфтингу. Батько та син Литовченки знову у нас в студії. Ну в цьому році в Україні планувалося десь дітей около п'ятірсеренувань по пауерліфтингу за перше погоді. Ну, по іншим причинам із в країні провели тільки Один чемпионат Украины в версии АПУ. Ассоциация на Украины в Киеве. Где президентом Богдан Воробей. Вот. Из-за несостоявшихся соревнований желающих очень много было. 330 желающих смогли принять на соревнования, но все желающие не попали даже. Вот. Соревнования проходили... в приличном довольно все-таки клубе и в отдельных упражнениях проводились PowerLifti на отдельно станова становая тяга и жим уже. По наших планах мы должны были показать максимальный результат и набрать желаемую нами сумму в 500 кг. Вот. Поэтому наша мечта сбылась. Установили мы три личных рекорда. В 185, в жимі лежа 105 і в тягі станово 210 кг. Все вони явились національними рекордами, рекордами Європи і мира. движений. Также Литовщин Кавалерий стал абсолютным чемпионом среди ветеранов. Мощный ветеран продолжает прогрессировать. Поздравляем. Это, кстати, два соперника на помосте. Сегодня они разбежались по разным категориям. Решили не мешать друг другу. Но, наверное, еще... Можно было бы чуть-чуть сумму больше набрать. мы можно да. На тренировках показывали довольно-таки неплохие, неплохие результаты, но чуть-чуть помешало маленькое волнение. И в жиме, в принципе, на 10 килограмм можно было сделать больше ну, в тяге. Ну, судя по результатам, для такого возраста и такой суммы довольно-таки неплохой результат получился даже сами судьи просили зал поддержать так сказать морально спортсмена и удивлялись что еще в таком возрасте заказывают такие веса на рекордных подходах это в основном вкратце первые три места мы заняли каждом упражнении провезли три медали. Вот. Ну и затем перерыв был до октября месяца. Готовились, жаркое лето, конечно, нагрузки снижали. И в октябре чемпионат Украины был тоже перенесен с первого полугодия на второе. В версии ВПЦ. Там у нас получилось немножко результаты поменьше. Но все равно... На результаты мы по в программе выходили даже лучше да, по тренировочным так получилось. но помешала чуть-чуть травма чуть-чуть сустав травмировался из-за этого плохо пошел присед ну, соответственно моральный сбой после первого дискомфортного упражнения пошел и чуть-чуть и жим и тяга меньше показали, меньше показали результаты хотя на соревнованиях на тренировках мы довольно таки Неплохо. Превзошли даже те результаты тренировочные, когда выходили на сумму 500. Ну, это было десятый раз я участвовал в чемпионате Украины, поэтому стал десятикратным. И получили десятикратному чемпиону Украины, вот, дали кубок.

такой, скажем, небольшой рекорд Украины 10 раз подряд выиграть чемпионат. Сумму набрали 470, вроде бы так скромненькую, но довольно хватило. Такой кубок среди ветеранов получили буквально за последние 5-6 лет и, наверное, единицы. Ветераны неплохо выступают, ну показывают по сумме, по баллам, по абсолютному зачету чуть меньше результаты, чем возрастная категория, скажем так, до 40-45 лет. Поэтому они забирают призы больше, чаще, чем чаще, чем достается возрастным клетам. Мой сын Юрий Валерьевич, и он и тренер мой. Поэтому тренировки все расписывают. Тренировки мне... рассчитываем на учитывая возраст, так как у нас больные суставы, колени. Поэтому приходится аккуратно, без травм, раза два минимум. И за два раза в неделю приблизительно ну, за тренировку до 20 тысяч килограмм. Есть ветераны, на люк у нас выступает. Меснянка Алексей Павлович. Довольно таки сильный кореннун, полегче весом, весовой, но тоже показывает сильные лет, да, результаты. Результат. По Украине есть довольно неплохие ветераны. Да. Сильный конкурент из Білорусі есть, у которого тяга до 300 кг. Жим слабенький или уже а тяга сильная. С Россией, Немчина, тоже сильный конкурент. Ну, есть из Винницы, в Долгин, там Слубнов есть, чуть по тоже. Есть ветераны. Много Щекай. ветеранов, которые показывают такие довольно пристойные результаты. И ведущие даже сами удивляются. Как объявляя, да. как в таком возрасте они выходят и заказывают веса на уровне с ну, молодежью. планов много но есть атлет роб Стюарт, американец 91 год дедушке он приседает 240 килограмм без экипировки поэтому у нас еще возраст относительно по сравнению с ним юношеский будем надеяться что без травмы мы будем в 90 показывать такое же здоровье и результаты ну а пока на Киев нацелена через неделю Кубок мира в Киеве будет проходить по версии вот этой же АПУ. Вот. Планируем принять участие, билеты уже взяты предварительно, поэтому поедем. Там поработаем. Ну если получится, то буквально через неделю еще будет чемпионат мира, если, конечно, пройдет в Киеве можно было бы в нем принять участие. Ну, соответственно, если спонсоры найдутся, помочь. Мы выражаем искреннюю благодарность, во-первых, за спонсорскую помощь со стороны Возгока в лице Филиппова Бориса Николаевича, который очень нам всегда помогает. Вот, тренируемся мы на базе спортивного комплекса Возгока, на стадионе, в тренажерном зале. Конечно, молодежи не очень там густо, но когда приходят все с удовольствием, смотрят и на наш пример, и мы всех приглашаем проходить в зал тренироваться. Сейчас там происходит ремонт, проводят его в более красивый вид. Думаю, будет со временем приятно там тренироваться.